Аве, увлеченным водой и ветром. С вами вновь Рома Ви. Давайте познакомлю вас с этой уникальной компактной мариной, расположенной в историческом и деловом центре города Санкт-Петербург. Гости марины, независимо от дорожной ситуации, с комфортом по водной артерии могут зайти в данную бухту со стороны реки Малая Нева. Единственное, при маневрировании следует учесть элементы конструкции прежнего пирса, находящиеся в воде у входа в марину. Надеюсь, со временем их демонтируют полностью. Итак, приступаем. Основное преимущество данного яхт-клуба – это расположение в самом центре речного сердца северной столицы, вблизи паркового ансамбля, предназначенного для тихого и спокойного променада среди деревьев и прудов в городской черте. Рядом находится спортивный комплекс «Петровский», который будет интересен любителям массовых мероприятий, но в то же время не желающих использовать общественный транспорт при большом скоплении эмоциональных фанатов спорта. Также вокруг яхт-клуба «Светлана» располагается жилищный комплекс «Роял Парк» для людей, ценящих комфорт и престиж исторического центра города. Благодаря продуманной планировке, жители комплекса из окон могут наблюдать за своими катерами и яхтами, пришвартованными в марине, что добавляет владельцам судов положительных эмоций вне сезона судоходства. Также давайте разберемся с техническими характеристиками марины. Данный объект рассчитан на размещение как моторных яхт и катеров, так и парусного маломерного флота. Благодаря глубине бухты 4,2 метра, яхтсмены могут без опасений заходить в данную акваторию, не поднимая шверты парусных яхт, что удобно. Предельная длина судов не должна превышать 59 футов. Еще хочу отметить внутреннюю планировку пирсов, благодаря которой в марине допустимо размещение около 45 судов различной длины. И естественно, я оценил уникальную возможность обойти всю марину по тротуару, любуясь яхтами и катерами, что придает данному месту незабываемую атмосферу франко-итальянской ривьеры, затерявшейся в каменных джунглях северной столицы. С вами был Рома Ви, всем счастья, удачи и любви!